Так, простите, у меня... Вот, наконец-то. Наконец-то. Аня Ньютенсик. Аня Ньютенсик. Эна Ньютенсик. Денсик. Барсик. Денчик. Барсик. Открыть. Пошли в жопу. Разрешить. 3D. Разрешить. 2D. Нет. Лодинг. Динг. А не бинг. Лодинг. Дата говно. Дата это зеленая полоска. Просто супер. Хай не носи, а не носи. Пожалуйста, не носи. Такого никогда еще не было. Очень я как съем я нам поделала везде блин пицца. Давай жри эту пиццу. Ну хотя бы. Да, ты красивый, и тебе с моим ты что-то ты хрена не кухни. Что ты делаешь? Это туалет. Хотя... Какой туалет без унитаза какой-то? Тут унитаз. Где унитаз? А это что? Там унитаз. Вот
Ну, Ваня, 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 наверное, давай, поднимем чашник. Давай помним. Вот уродина какая-нибудь. Это я не знаю. Это я про свою маму говорю. Это не кислый человек. Я не человек, я свою маму говорю. Никогда не видел. Не знаю, не знаю. Да пауза, блядь. Да пауза. Прекрасный фильм. Ты что там настроила, что ли? Да помой ты меня уже. Ты задолбала свою кинуть. Посмотри на свою рожу. Рожу буду посмотреть. Она у тебя возьми. Ты дурак? О, это тарелка, стенок много, пришла в жопу. Я бы жопу плохо. И что она не так? Это можно было тарелки.
Аузе. Давай. Держи. Ну ты упала. А чё он такой не разбил? Спасибо в жопу. Зачем он фонарь? Зачем он уличная лампа? У меня, блин, 40 мам и бабушек. Один вообще этот. Такой старый. Это вот эти слушайте. Потом какой-то сказал. Да ты чё пирог не доела, жри давай. О, бургер. Вот кому-то бургер. Вот тебе. Вот это говно. Тем более так, я хочу вот это слово. Это не там. Говно какое-то. Я тоже хочу. Так, надо выбить свои песни. Теперь надо... Опа! Я поем попить второй О, сейчас прокину как блюдца. Эй, супику. Что прокинуть? Или тут только квест? Пока квест Чего у меня выдрал зарядка? Да. О, это фоточка какой-то. Фунгай. А если часы съедят, то виноват будет. Точно не будет. Так, где-то сошумашка. Наверное, вот тут. Так, если не тут, тогда где? Где? О, вот, гамбургер. Это, наверное, он сделал, да? Говно. Говно. Так тебе бежать. Так, тортик. Стой, ты будешь мне... Ты будешь мне сменить. Ну что вы за котом не следите, дебил? Балди, я тебя расстрою. Я сейчас твой учебник нахрен скину. А? Тебе понравится? Дебил. Какой дебил. Все. Так, еще какой-нибудь диван подрать. Вот это самое большое надо. Давай. Какой стирающий диван. Давай. Голдный контент диван. Здесь я увидела. Ну ты чё? О, суп с ложечкой.
Подозрительные. И ты тоже подозрительный. И ты тоже подозрительный. Что подозрительный? Так подготовим. Пойду денег на дачу. Я прыгаю как олень. Теперь я олень. О, сколько тут бургеров. Сколько тут всякой всячины. Сами это все скинули. И кому такой контент понравится, как-то заверено. Об этом надо заботиться. Вот я о своей птичке забочусь, а никто и нет. Даже в себе что он даже делает? А, кактус. Я как раз хотела кактус себе домой. Вот он появился, только я его воспитала. Он тоже как кактус. Да ничего. Кактус. О, еще один кактус. Привет, кактус. Поговорим по-братски. Или как? Спасти кактус. Не специально. Ты не разбился, кайф-то какой. Ну сейчас вы разберетесь. Козеша. И в жопу. И в жопу. Еще кактус. Еще пульт от телевизора. Так. О! Так. Еще компьютер. Компьютер, давай поиграем. Где тут клавиши? Где? Блин, клавиши забыл. Да в жопу пошел, в жопу. О, ни хрена себе. Охренеть, я говно вижу. What? О, Джош из мультика. Любил. О, я прыгаю на батут. Да тут что, два Джорджа, я сейчас... Этого второго Джорджа запустил, да его тоже. Да тут не знаю, сколько. Если у нас семья богатая.
Друзья, хотите ли вы следующую серию по этой игре? Второй серии. Да вы. Ну, конечно, напиши. О, напишите в комментариях, хотите ли вы вторую серию или нет. Потому что я вас люблю, хочу выпускать ролики, потому что хочу хотя бы 10 подписчиков завтра хотя бы накопить. А то с 4 я еще сижу, а некоторые уже с 37, 700, блин, 800 тысяч даже. Или там миллион где-то. Все так. Пошли в жопу. Такси. А куда это хранилось? А, ты еще не добилась. Пошел в жопу тогда. А в жопу я сказала. Ну, Джордж, глядишь, как бы это светит. Может, тебе все настроение сказала. Ты такой мужик. Еще хочешь пощады? Так подумать. Нет, ты ни хрена не хочешь пощады. И ты никогда не получишь хотела бы я в реальной жизни проходиться на вот этом холме. А я говорю. Да, теперь обратно. Да тут очень сложно вообще управлять, когда ты машину, блин, управляешь. Не тормознуть. А скоростной. О, ни хрена себе, кто-то мячик поставил, пошел. Ни хрена себе, да тут мне еще не сбиваем. Так, надо разбить стакан. Есть. Что не есть? Если тут еще больше катаний не скопилось. Да вы что, дебилы, хотите? Это же ни в чем не повинно. Хотя бы страшно. А я не там. Так, да. Перепрыгнуть. Так, хорошо, пока не сбегут. Куда не сбегут? Ой, я хочу класс.
я сейчас влезу как-нибудь. Ладно, не влезу. Спасибо за просмотр. Ой, погодите. Бери очки, я тебе воды нахуячил целую ванну. Поди. Погоди. Поди быстрее, вода не будет горячая. Погоди. Всем удачи, всем пока. Если вы хотите еще одну серию, то наберем под этим роликом 4 лайка. Давайте, 4 лайка. Палец вверх и подписываем на канал. Всем удачи, всем пока. Пока.